Чтобы рисовать, нужно иметь вдохновение. А чем вдохновляются художники? Я не знаю. Меня вдохновляет солнце, небо, пение птиц, цветение деревьев, желтое поле и огромный дуб, трава под ногами и пушистые облака. Рисование– это процесс, а не готовый результат. Умение видеть прекрасное вокруг побуждает к творчеству, а умение видеть свои возможности побуждает к действию. Если хотите больше знать о себе, посмотреть на себя под другим углом, увидеть другие грани, свои таланты, приходите.